Бывают в нашей жизни люди, как чистые бриллианты. Как выразить нашу любовь к ним? Как показать, что они нам дороги? Можно сказать 1000 слов, а еще можно в особенный день подарить бриллиант. Юлия, когда мне исполнилось 18 лет, мне мама подарила кольцо. Мое первое кольцо с бриллиантом. Я до сих пор его храню, но мне очень нравится. У мамы юбилей, мне тоже хочется сделать ей приятно и подарить ей кольцо с бриллиантом. Я думаю, что это очень достойный повод, и я знаю ваши теплые отношения с мамой. Конечно же, я рекомендую вам обратить внимание на нашу коллекцию звезд. Это коллекция с крупными бриллиантами в обрамлении россыпи мелких бриллиантов. Очень достойный подарок для дорогого человека в вашей жизни, тем более такой повод, как юбилей. Юля, как вам кажется, вот в каких случаях уместно дарить крупные бриллианты? Крупные бриллианты, конечно, дарят каким-то знаменательным датам. Юбилей, свадьба, рождение ребенка. То есть это такие значимые даты, о которых помнят всю жизнь, а бриллиант будет напоминать об этом событии. Это будет символично – на круглую дату подарить сверкающий круглый подарок. Кольцо на юбилей как печать личного праздника, который всегда с тобой. Ален, я вам предлагаю померить кольцо из этой витрины. Мне понравилось вот это кольцо. Да, это классика, самая настоящая классика. Бриллиант и ничего лишнего. Кольцо из коллекции «Звезды». Здесь один бриллиант в золоте 750 пробы. Закреплен таким образом, что свет попадает со всех сторон и, конечно же, подчеркивает всю красоту камня. Он очень красиво играет. Ничего лишнего, мне кажется, маме очень понравится. Ален, может быть, вам рассмотреть в качестве подарка серьги? Это серьги из коллекции «Звезды» с фантазийной формой огранки бриллиантов. Это принцессы. Очень красиво. В золоте 750 пробы. Такая классическая модель. Здесь тоже вся красота направлена именно Вся красота именно в камне, ничего лишнего. Серьги, так скажем, и в пир, и в мир. Мне кажется, идеальный вариант, который подойдет моей маме, это вот это кольцо. Очень достойный выбор. Я думаю, что и вашей маме это событие запомнится надолго, а кольцо будет напоминать о любви дочери. Спасибо большое. Поздравляю вас. Спасибо. Ринга – драгоценные моменты жизни. Бриллиантовое ателье Ринга, Куйбышева, 44, телефон 359 60 77.